сейчас прочитаю, ну, просто то, что вот почему-то пришло мне на ум, о любви, вот такое стихотворение. Я его читаю достаточно часто. Уильям Джей Смит, индейский поэт, американский поэт индейского происхождения. Ты все причесываешься в ванной, все причесываешься. Все пирамиды, сфинксы, все изваяны. Гусиные вернулись, караваны, шахерезады выдохлись и чосеры. Ты все причесываешься, ты чешешь свои длинные, медвяные, окутывая в золото плечо свое, с пушком туманным тело абрикосовое. Ты все причесываешься. Четвертый час заждался на диване. Осточертела поза мне печоринская. Я ногу отсидел, да и все прочее. Как говорится, положение сосовое. Ты все причесываешься. Все в ресторанах съедены анчоусы. Сперечуялся спеты бесталанные. Накрылось электричек расписание. Но ты на все на это ноль внимания. Ты все причесываешься. Люблю я эту дачу деревянную, жить бы дожить, да чувствовать отчетливо, что рядом ты, душа обетованная, что все причесываешься. Под дверью свет твой прочертился щелково, в гребенке электричество пощелкивает. Чу, кончила, шуршит простынка банная. Нет, все причесываешься. Вот такое замечательное стихотворение. Ну, прочитаю одно свое стихотворение. Оно имеет непосредственное отношение к этим дням июля. Июля конец. Прожили рябины. Непрочного лета сломался хребет. Поля многоцветным ковром отребили. Закатного солнца густеет шербет. Вот-вот день Ильин, остужаются воды, доигран июлем несолнечный сет, и грозы потише. Небесные своды льют вовсе не синий, а сливочный свет. И слезы так близко, у самого края, наполнили чаши жалеющих глаз. И прошлое снова границы стирает меж явью и сном. А зовущего глаз так тонк, щемящ, неизбывно печален, уводит жалейка по старым следам. Опять ты со мной, мой невольный молчальник. Июль эту встречу судьбе душе нагадал.